Всем привет! Это влог-видео нашей жизни. Это видео, над которым я начинал трудиться еще осенью. И постоянно его откладывал. И вот пришел момент под конец года подвести итоги и пришла энергия. Все смонтировать и выложить. В конце видео будет. Небольшая презентация. Это э, песня, которую мы написали Софии полгода назад. Ну как-то никуда ее не выложили, а здесь она так отлично встала под все э, возможные тайминги, что просто по божественному проведению я ее, в общем, и здесь и использую. Так что желаю вам приятного прослушивания и просмотра. так? А как же так все произошло у нас? Минус одна рыбина за бортом. Операция выехала на подмогу. Рыба не грустила. Все было нормально. Оп, лисня. Подойди а уголь. Я вас научу сейчас готовить настоящую рыбу. Все просто. Берете, значит. И... Убирайте с костра. Так. Это это сложно, но, но, но что-то надо придумать. Что-то надо придумать за ним. Хотя бы переставить ее сюда. Сейчас мы мы займемся. Тебе подопомог ты? Может, тарелочку какую-то принести? Евген? Занят. Тарелочку тебе может принести? Может быть. Но не сегодня. Сегодня мы готовим рыбу. Тарелочку для рыбы. Тарелочку для рыбы. хорошо. Ты хорошая? Ну, давай. Неси. приготовим вашу рыбу на вашем полпу. Ну это особый деликатес. Нужно и с углами. Фу, жесть. Прекрасного виноградного безалкогольного сока. Сока. Сок. Жизни. Жизни. А мы не налишь? Путь жи... Давайте на этих же штук, что ты такая, как здрасте. Это в парках Америки. Не Фики видно, спарки. что мы распиваем напитки. Дорогая, родная, уважаемая. За тебя. Ну, еще раз. Жопа, говорю. Это да, жопа, ты ты молодец! Ты молодец! Ты молодец! И трактор, Це тустанські достопримічательності. Це дуже прикольно. От би нас таке стояло е, на подвір'ї будинку, я би зробила тут майстерню. Це дуже круто. Поставився собі штуку та і й... все. Це прям точно сказано. Вона, ти на неї можеш завжди спертися. На землю. Угу. Вона таке дає чувство опори. Тобто, ну як може бути один опор? Ось ти прийшов, оперся. я хочу тут. І ти кожен, кожен день ти опираєшся на землю. Вона така, ну, впевнена. А ну, навіть коли вона розрушається, що там не робить, цунами. Все впевнено. Я рада, що ми виїхали сьогодні. Ока як. Ти бачиш? Яке? бать. Що як тобі тут? Ну це вражається. Це вражається. Пуся. Це не кожен день таке побачиш. Але да, відчувається тут така в'язка енергія. На территории э, Тустаньских. Скал или Тустенского заповедника мы нашли остатки большого средневекового колодца, который вырыт то ли каким-то буром невероятным, то ли то ли вообще магическими какими-то заклинаниями прямо в скале. И это прям фантастика, как увидеть такое вживую, я прям рекомендую. Я под видео оставлю а, геопозицию этого заповедника прям. Очень мощное место. Рекомендую. А также там на территории всякие камушки, стародавние, эм, что-то напоминающее вот таких каких-то продавние скульптуры, символы, э, вот так, такие как всякие изваяния из камня. Возможно, это было сделано уже в наше время и перенесено сюда. но очень похоже на символику э, древних людей.

Что дворца. Я чрезвычайно рад, что я записал все-таки до видео довел его до конца до, до конца года довел его до конца и вот такая возможность поближе увидеть. То, как мы проводим время, как мы живем, прочувствовать маленькую крупицу того настроения, как можно жить, как как мы это делаем. Благодарю за просмотр и желаю вам в новом году соединиться своим сердцем и слушать исключительно его. Только ваше сердце знает куда, зачем и как вам жить. До новых встреч.